Диана, слушай, уже вечер клонит, а мы с тобой все спорим. Я знаю, ну я боюсь гулять, я знаю, если бы мы ходили вместе, тогда бы страха у меня не было. Диана сказала, пойду туда, а ты туда. Все, ошиба. Себе-то полегче дорогу выбрала. Мне вглубь леса отправляет. Какая там поляночка поблизости. Какая интересная полянка. Посмотрим, что тут есть. А я одна вглубь леса пошла. Дама. Ох, не пугайте меня. Извини за то, что напугал. Ну что такая красивая дама, где я тут одна? Ну я тут по лесу гуляю. Давайте вас погуляем вместе. Одна девушка такая, не может ходить одна. Конечно, я не против. А куда пойдем? Давайте вглубь погуляем. Вглубь? Да вы не бойтесь, я же буду рядом. Тогда я согласна. Чудесно, дома. Пойдемте. Вон туда. Конечно. Ой, сейчас что-то скучно. Мы не пойду Дианку, что ли, искать? Диана. Блин, она что, реально пошла туда? Ну, Дианка. Диана, мы здесь одни с вами. Да, это так прекрасно. А прекраснее это сделать. Я это сейчас, если вы прекрасно, если я это сделаю прямо сейчас. Да? Ну что же, сейчас увидите. Так. Отлично. Все сделал. Теперь нужно носить из леса. Теперь они рисуют по этому месте. Где? Ну, ты сейчас увидишь сама. Смотри. Теперь будешь среди них. Блин, уже ночь, а ее все нет и нет. Где же? Где ж ты? В глубине леса хожу и нет. Дамочка, а вас сначала не нужно проводить. Куда вы хотите? На эту глубину леса мою подругу потерялась, такая красивая. Ну такая красотка. Видели? Ой, я видел ее. Давайте покажу, где она сейчас. Давайте, покажите. Я быстро. О, море, речка. Все, что нужно. Берег, река. Когда Скит не придет с того леса, она и не поймет, что мне нет дома. Потому что куда-то ушел, я буду здесь. Здравствуйте, вас звать Элвин? Да, вы угадали, что такое? Хочу предупредить вас. Никогда не ходите в близкий лес. Кто такая? Я крепостная этого леса. Точнее, крепостная этого садиста. Он заставляет своих слуг убивать, находить жертв и убивать. У него их уже очень много. Кто пойдет в этот лес ближайший, тот пропадет. А вы... Да, я работаю на него. Я сбежала с того леса. Но должна буду вернуться, если не хочу погибнуть. И вернусь и буду служить ему, как и было. Вот так вот. Я там крепостная. Он садится. В канун Нового года вы должны будете прийти в лес. Я вас встречу.
Но вообще-то я не бойся. Я вас встречу. Они же там. Две девочки пошли туда. Что делать? Извините, а когда они пошли? Где-то 3 часа назад. Ну все. Их уже живых нет. Что?